弾が設置された。成功だ。本部に帰還せよ。ご苦労だった。爆弾が設置された。爆弾の次元装置が解除された。作戦は失敗だ。本部に帰還せよ。爆弾が設置された。作戦は成功だ。本部に帰還せよ。ご苦労だった。Бросаю гранату!
成功だ。本部に帰還せよ。ご苦労だった。Batimos para o bombo! Обнаружена взрывчатка! Противник! Обнаружен! Меняю магазин! Бросаю гранату! Впереди! Противник! Смена магазина! Бросаю гранату! Прикрытие! 爆弾が設置された。Прошу провести разведку местонахождения цели. Обнаружена бомба! Меняю магазин. Перезаряжаю. Бросаю гранату! Прошу подкрепления для проведения разведки местонахождения цели. Впереди, враг! Бросаю гранату! Пошел, пошел, пошел! В атаку!
Вперед! 敵を全滅させた。